Так, снимаем ремень. Он легко слетает. И надо вкрутить вот этот болтик. Шкив немного постучали молотком, и при помощи этих монтажек вот так вот снять. Так. Ну, теперь надо выкрутить суппорт и вот эту штуку убрать. Заземление. Вот, видели? Заземление в сторонку, чтобы не мешало. И теперь открутить надо суппорт при помощи приспособы. На этом суппорте левая резьба, поэтому откручивается по часовой стрелке. О, пошла. Подшипник еще хороший. Вот сальник приказал долго жить. Вот сальник уже негодный. Подшипник еще живой. Так что меняем второй суппорт, ибо через него текла вода. Да и грохотал он как-то некачественно. Стирка шла. Вот старый сальник, а вот новый. Заметно. Массу прикрепили шуруповертом. Теперь ставим шкив. Так.